Не хватило, мы дали вторую попытку в нападении, дали подобрать важные мячи, которые должны были мы подбирать. И я думаю, что все бы сложилось на, на нашу пользу. Но мы дали им повторный вариант, они забили со второй попытки. И не дать подобрать и пару потерь лишних убрать. И я думаю, сегодня мы победили. Но так сложилось, что сегодня мы проиграли не будем больше. Спасибо, до свидания. Хотелось, хотелось выиграть, да, но вот ваше видение того, чего мы были не один раз на расстоянии одного очка, если я не ошибаюсь, мы даже сравнивали счет, но вот тем не менее закончили. Да, я понял. Ну, Во-первых, хочу поблагодарить болельщиков, которые нас поддерживали в эти трудные минуты, когда мы даже проигрывали. Они поддерживали своим желанием вливали на свою энергетику. И за это отдельное спасибо. Чего не хватило? Не хватило, скажем, вот той вот борьбы когда между двумя игроками мяч и выиграет тот, и та команда, чей игрок овладеет этим мячом. Да? Как еще Майкл Джордан говорит, бросьте между нами соперника мяч и посмотрите, чей это мяч окажется в руках. Да? У нас вот этого вот как раз и не хватило, когда мяч, казалось бы, был ничей, спорный где-то, либо на полу, либо в воздухе, вот, вот это вот моменты. И по игре было видно то, что команда... Запорожье больше заряжено на борьбу, больше идет на подбор и подбирает повторно, выполняя атаки. Но ну, а мы, соответственно, уступили в моментах борьбы под своим счетом. Уступили, были потери, которые ну, не обусловлены были давлением на игрока. Просто даже какие-то такие, я не знаю, сказать, легкомысленные, ну, может быть, легкомысленные потери. Вот этого не хватило. Когда идет равная борьба, вот, больше всего, и, скажем, убивает то, что выполняется подбор на своем счете. И команда начинает повторную атаку. И команде, моей команде опять приходится защищаться, опять биться. Силы они не безграничны. В основном держал на площадке одних и тех же людей. К сожалению, они устают. Испытываем определенные проблемы с организацией игры в нападение. И может быть от этого, скажем, результат на сегодняшний день такой, какой есть. Иван.